С вами Вячеслав Светлов. Сегодня мы в Зеленоградске, Калининградской области на открытии чемпионата мира по фейерверкам. Эти чемпионаты проводились в Сан-Ремо, Сан-Себастьяне, Монреале, Каннах. В России проводятся впервые. Участвуют команды 9 стран мира: Китая, Италии, Германии, Франции, Белоруссии, Хорватии, Польши, Мексики и России. Сейчас мы увидим открытие чемпионата команды Италии. Чемпионат проводится по субботам сентября, так что вы еще успеете забронировать отель в Зеленоградске. Это можно сделать с помощью компании Fireflies, которая по всему миру гарантирует вам самые низкие цены на проживание и не только. Подписывайтесь на мой блог и узнаете подробности. Пока-пока.